250 кубических метров отапливаемого помещения, 15 киловатт заявленной тепловой мощности. Японское стекло Неокерам сразу идет в комплекте. Это уже 20 миллиметров. Невероятная новость. Добрый день, с вами завод Прометалл, вас приветствует. И сегодня невероятная новость. На самом деле я очень рад анонсировать, рассказать и показать новый камин Маэстро 2. Все помнят, топят, согреваются, любят первый Маэстро, но это, в моем понимании, это все-таки печь-камин. Сейчас Маэстро 2 это именно камин, то есть что мы в нем сделали, применили, осуществили, немного ТТХ. Во-первых, это 250 кубических метров отапливаемого помещения, точно так же, как у Маэстро 1. Это 15 киловатт заявленной тепловой мощности, точно так же, как у Маэстро 1. Чем он стал лучше, интересней и круче? Стекло. Наверное, это самое важное при выборе отопительного агрегата, каминного отопительного агрегата или камина. Стекло было 504 квадратных сантиметра, стало 970, по-моему, 4 или 975. То есть практически в 2 раза. Мы взяли стекло и прям наложили второй раз стекло. И дверка у нас получилась прям большая. Толщина дна. На первом Маэстре у нас дно, в котором была установлена заглушка, над которым было колосниковое дно, она была 16 миллиметров. Во втором Маэстро это уже 20 миллиметров. Вес. Первый Маэстро весил 186 килограмм, второй Маэстро весит 170 килограмм. Несмотря на то, что мы вместо большой чугунной стенки поставили огромную панорамную дверцу, вес у нас практически не изменился. Маэстро 2 похудел всего лишь на 5 килограмм, несмотря на то, что стекло увеличилось в 2 раза. Это японское стекло Неокерам с двойной полировкой. Если сравнивать со всем известным Short Robox, образование сажи либо копоти на нем меньше. И протирается он лучше за счет того, что у него двойная полировка идет. Хорошее стекло и одно, и второе, мы выбираем Неокерам для своей продукции. Дымоход у нас идет 130, это внутренний диаметр для подключения по конденсату, 150 наружный диаметр, если необходимо войти в существующий 150 дымоход, либо потребитель захочет 150 трубу. Подключение как верхнее, так и заднее, то есть можно поменять ее местами, патрубок дымохода. Дальше патрубок дымохода все так же оснащен шибером, который идет чугунный на нержавеющем прутке. Сразу идет в комплекте. Длина дров до 50 сантиметров. Единственный момент, дрова нужно располагать не вдоль, а поперек. По сути дела, это уже полноценная каминная топка. Регулировка горения верхняя, нижняя. Сейчас камин полностью с закрытыми задвижками. Можете посмотреть, как происходит горение. И ради интереса я возьму варежку и открою, допустим, нижнее горение, что произойдет с пламенем. То есть нижнюю шторку я открываю. Сейчас дымоход протянет. Лучше всего видно на свежих дровах, либо на бумаге. Когда бумага загружена полная топка, ты открываешь, она просто вспыхивает. И сейчас я открою верхнее горение. С учетом того, что там уже угли. И здесь видно, как передние дрова или угли начинает обдувать воздух. Сейчас печь работает на верхнем поддуве, то есть верхняя шторочка открыта. И огонь обдувается, по сути дела, вот таким вот образом. Сейчас мы его закроем. Сразу видно, как изменяется процесс горения и интенсивность. И откроем нижний поддув. Верхние угли никак не меняются даже по цвету.
Открываем верхний. Розжиг пошел гораздо интенсивнее. Вживую камин Маэстро 2 вы можете увидеть на Акватерме в Москве, в Крокусе. Он будет на выставке, вы можете сравнить первого Маэстро и второго Маэстро. Предзапись на продажу мы открываем в марте на камин Маэстро 2. И еще мы разыграем его. Подробности розыгрыша, условия розыгрыша вы увидите чуть позже на нашем канале. От вас лайк, подписка и поделиться всем людям, кто задумал в марте сделать отопление в своем доме. Как он греет.